Всем доброе утро, друзья! Всех хочу поздравить с праздником Наурыз, пожелать всего самого светлого, доброго и позитивного в ваши дома. Так, сегодня, как видите, погода солнечная, классная, все супер, самочувствие, настроение отличное. Надеюсь, сегодня вечером, как вчера, не будет. Я сейчас пошел делать доставочку, и потом после доставки буду гулять. Пойду гулять куда-нибудь, зачем-нибудь. Так, пока не знаю, но так посмотрим, пошарохаюсь где-нибудь. Время у меня уже 2 час дня. Первую половину дня я просто тупо дома пролежал. Отдыхал, скажем так. Из необычного, так-то еще прохладно. Девчонка в майке и в шортах. Вообще прикольно. Короче, взял вот такое кофе. Пока дома сидел, вроде нормально все было. На улицу вышел, чувствую, спать захотелось. Поэтому решил взять кофе. Жду кофе. И, как видите, на улице сегодня людей много. Сначала доставку, потом уже гулять. Так, все. Денис Николаевич закончил работу. Есть хорошая новость. Сегодня пролетел это... Да, сейчас опять перебью сам себя. Сегодня пришел еще один заказ на очень красивую монету. Я ее вам как-то показывал. Петроглифы там голы. Завтра она поедет в курьерскую компанию для того, чтобы переехать в свой новый дом. Я вот смотрю на себя, у меня с какого-то фига лицо отекшее. Я надеюсь, что это временное явление. Кофе взял, чтобы взбодриться маленько. Вот. Так вот, работу я закончил. И сейчас я пойду гулять. Куда пойду, не знаю, буду просто так ходить. Но людей сегодня на улице много. Я вот сейчас нахожусь на пересечении улиц Гоголя и Фурманова. Ныне она называется Назарбаева. Здесь людей тьма, там пробки, там кошмар. Я сейчас покажу вам. Смотрите, людей сколько сегодня. Тьма тьмущая. Юрты стоят, народ гуляет. Людей просто нереально много. Народу просто тьма. Тут самая настоящая пробка из людей. Пройти просто невозможно. Камера трясется, потому что, повторюсь, через стороннее приложение, которым пользуюсь, чтобы работал микрофон. Стабилизация просто не работает. Палатки со всякими шняшками, угощения, сувениры. Людей море. Выступают. Звук не будет слышно. Микрофон звук не слышит. Вот этот. Вдвоем. Нет, обойдемся без этого. Ты держишься, чтобы не потеряться?
А тебя не слышно будет, не бойся. Но. Ну вот охота. Ну, состязаются. Он, наверное, что-то накладывается фоном через приложение, через какое-нибудь, но... Ага. Вот такие вещи можно приобрести здесь. Сувениры, тюбетейки. Люди все несут, чтобы что-то продавать. Не боится влаги, не боится солнца, холод. Минералы, всякие украшения, браслетики. Музыкальные инструменты. Надо вон туда попасть. Угу. Вот здесь можно пофотаться на фоне ковров национальных. Что там? Это Страхолюдина, вот это. Как они? Киси-миси, виси-диси. Пойдем туда. Сейчас я этого сниму. Вот, друзья, разве вот это веселый персонаж Страхолюдина? А детям нравится. Пойдем. Даже скорая дежурит. Пошли, на Арбат называется. Концерт. Вдвоем.
можно пожрать, посидеть. Плов, пожалуйста. На улице продают готовый. Meni sendek түсінетін кім бар екен бұл өмірде жарқын құшақ жайғанайын нетіне сай болайын мені сүйген жүрегімнің лүпілінен айналайын мені сүйген жүрегімнің Даже книги продают. И поставили туалет. А что в Алмате, кстати, редкость большая. Окей. Да я не тебя. О, вот это надо заснять. Что в пешеходном переходе происходит. Танцевать будешь? Заводной какой-то. Yıllar var mı aşkı? Aşkı zamanı
Нет, я не настолько тренирован. Короче, соревнования, кто дольше повисит, я так понимаю. Призовой турник, призовой, чисто призовой турник, призовой. Что было? Ага. Есть вот такое заведение Ланчжоу, где можно покушать всякую лапшу вкусную. Караоке. Короче, не запускают, потому что просто сегодня тут мест нету. Надо ждать. Ждать не будем.
Сделал? Барашек 10 килограмм 50. Ну, чтоб легче было. А то он начинает перевешивать. Сколько может, наверное. Либо их может быть несколько человек приходит, и кто больше делает, то баранок собирает. Понятно? Ну, может быть, так, но... Вот это? Ну. Это из Панфилова. Народу тьма. Угу. Вот мы сейчас идем, солнце как раз сюда. Камера нифига не видит. Где кто тут рядом? Ага. Солнце камеру сейчас лепит, мы на солнце идем. Потом повырежу все нафиг. Не завидую чуваку, который... Что? Нет. Точно нет. Что там делать? Там фотографируется, я там взяла на арбате. Надо с другой стороны. Есть монету, сколько собак. Все? Сколько? Ну. Еще один сидит спокойно. Вот это? No. Тут сторону снимать бесполезно, камера все темная становится. Чего? Да.
красиво, больно. Ручки помахали. Kayda güldür bir şey jaradım Jus'unise bir fıraydı yezip tanını Üzecektim bulamaydı kim bulamazsa Bu kuşları durmanda bir enge savada Bir kuki olmay Kuçmağın tökü olmay Kuki olmay Kuçmağın tökü Ждут вечера, концерта вечернего. Жас жұлдыздардың шығармашылыққа жолы мәшәкірдің қала. Басқаша айтсақ, еліміздің барлық танымал музыканттары мен өнер қайраткерлері біздің қаламыздан шығармашылыққа жолдама алды. Мысалы, Дәулет, сіз екеумізді жұлдыз болмаса, осындай жұлдызды концертті Прикольные костюмы. Да, успеется эта монетка выставить? Что на нее нажимать? Эта монетка называется драхма. жұлдызды алматы бұл көрме сербетерді Я знаю, что это драхма. Мы сейчас как два дебила. Зачем? Көңілгелеріңіз қалай, аманды? Зачем? Просто. Тексеру алайық, бір дайындау алайық. Бұйырса, қазір 1 минутта